Давайте почнемо, знаєте, з чого? З того, що якщо е, Ілон Маск в е, як особа, наближена до імператора, відмовить е, в постачанні нам своїх послуг старлінків, а це власне є ж логістика, зв'язок, це буде розцінюватися як допомога вже військова Росії чи як? Ох, вы знаете, все вот эти вопросы, я смотрел, которые вы только что осветили в превью, в превью, они настолько болезненные, потому что мы сейчас всей страной находимся под вот этим информационным ударом. Значит, многие западные средства СМИ инициируют э, информационные, давайте назовем их вбросами, да? А боты Российской Федерации с радостью их раскручивают по социальным сетям, по информационным каналам, и у нас там хаймарсы не летают, и разведки у нас нет, и все пропадет. Я остаюсь более оптимистичный. У нас есть партнеры европейские, которым будут, будем нам помогать, будут нам помогать. Они нам уже помогают, потому что мы сейчас видим, как э, мы получаем информацию о том, что МИГ взлетел, мы получаем информацию о том, что шахеды запущены. При этом официально считается, что э, США нам никакой информации не дает но мы продолжаем ее получать. Давайте э, начнем с проекта OneWeb. OneWeb это единственный европейский э, проект. В мире, можно так сказать, который может заменить Старлинг. Это молодой проект. Первый спутник был запущен в 2019 году. У него даже полноценная тарифная сетка не сформирована. То есть, всего эта группировка будет включать 600 спутников на орбите. Орбита эллиптическая на высоте 1400 километров над землей. Starlink и SpaceX летают немножко ниже. На данный момент запущено 400 спутников, и эта система изначально может дать такую скорость, как дает Starlink, только она строилась для корпоративных клиентов, для корпораций, для больших фирм. Если Starlink в том числе позиционировался для абонентов частных, то вот это OneWeb, которая запущена на спутниках Ютилсат, она работает для корпоративных клиентов. Но сейчас э, они предлагают нам помощь, и нам эта помощь очень поможет. Значит, еще раз повторюсь, что эти терминалы могут заменить Старлинг, они могут дать скорость аналогичную Старлинку. Единственный недостаток, что эти терминалы дорого стоят, и они чуть-чуть большего размера, скажем так, ощутимо большего размера, чем Старлинг. Но это не помеха. У этих терминалов достаточно большая плата, стоимость, то есть это не там не 500 долларов, как Старлинг, это до 5000 долларов. Но если нам Франция поможет и передаст 40 тысяч терминалов, и мы частично заменим наши ключевые места, потому что... Я уже говорил, у нас сейчас применяется на фронтах до 160 тысяч сталинков. По разным оценкам, это количество плавает от 100 тысяч до 160 тысяч, то, точной информации нет. Но если нам дадут 40 тысяч, комплектов для замены Сталинка мы уже перекроем все для нас важные направления. Это для нас будет действительно круто, особенно если там будет какая-то льготная абонентская плата, либо ее не будет какое-то время. То есть Европа нам очень сильно в этом поможет, а мы поможем Европе, потому что, безусловно, мы дадим очень большой импульс, толчок на основании потребности в Украине вот этой технологии, которая может быть альтернативной Сталинку. Пане Сергію, от ми вас і доєднуємо для того, щоб ви нам роз'яснювали всі ці процеси, проблеми, а не люди бігли за маніпуляціями до росіянських пабліків або що звідти було взято необережними людьми. Пане Сергію, розставте, будь ласка, крапки у питанні штормшедов, скальпів і супутникових зв'язків. Як це все пов'язано? Не, не може втратити ракета ефективності е без розвідки? Чи може? 에, давайте тогда скажем. так. Э, то есть очень громкая пошла такая информация, был информационный посыл, что э, Соединенные Штаты отключили целеуказания Хаймерсов, И это вроде как казалось, все, Хаймерсы никуда не летают, не стреляют, все пропало. Нет, на самом деле нас отключили действительно от системы, которая предоставляла нам точные координаты спутниковых целей, но при этом мы продолжаем возможность использовать Хаймерс и производить дальнейшие атаки на основании наших собственных разведданных, наших спутников разведывательных І е, нашей разведки внутрішні, внішні розвідки на основі БПЛА, Поэтому наші хайморси працюють, і они будуть далі працювати, І боєкомплект у нас для этого нет. Нет Ніякої повода на даний момент для паніки. То є, е, тобто сама... поговоримо... пане сергію для функціоналу ракети зовсім ніякого вчин немає впливу. А для цілівказання да. от треба вже альтернативи. Да, и она у нас есть, мы будем находить, и будем стрелять, и будем пользоваться информацией от других партнеров, как вы сейчас озвучили, это Великобритания, Германия которые имеют в том числе свои разведывательные спутники. И теперь мы плавно подходим к разведывательным спутникам. Да, нам Соединенные Штаты перестали давать свою информацию вот, э, на основании там, спутников Макстар и так далее. Но до Нового года э, Rain Metal оплатил нам подписку полностью для Украины для доступа к финской группировке спутников. Она называется ICE-I. То есть это спутники SAR, так называемые спутники радиолокационные, которые могут видеть поверхность Земли и днем, и ночью, и в туман, и в любую погоду сквозь облака находить цели. И практически мы получаем снимки всей поверхности планеты с достаточно хорошим разрешением несколько раз в сутки. Да, окей, okay, это не онлайн-трансляция. То есть мы не видим, как может увидеть Пентагон, как в режиме онлайн в Капустином Яре открывается там крышка и приводится э, орешник в боевую готовность. Но разведданные у нас остаются свои собственные. Мы видим территорию Российской Федерации с достаточно Аточної інтенсивності для того, щоб смотреть передвиження, що у них там происходить, в тому числі і вибирати целі, пане Сергію. Ще давайте зачепимо цей аспект Maxar Technology. Що ви з цього приводу скажете? Ми втратили доступ до комерційних знім. Да, вот это же самое, это точно, о чем я говорил перед этим. То есть Макстар мы потеряли, но мы получили, продолжаем, Вернее, мы не потеряли информацию от альтернативной группировки финских спутников, которые являются лидером э, этой технологии в мире. Порядка 7-8 стран обладают САР-спутниками радиолокационными, то, что наши телезрители понимали, есть спутники, которые видят поверхность Земли глазками да, в телескоп как большим увеличительным стеклом. Но если внизу э, пасмурная облачность, или дым, или пыль, то ничего не видно, да. А спутники радиокационные, они как бы отправляют импульс вниз, ловят отраженный сигнал, как бы зондируют постоянно. Это принцип. Вот рыбаки поймут, как хохолот работает: да? uh -huh. когда мы видим рыбу и исследуем поверхность зна. Вот эти спутники, пролетая над землей, они делают зондирование и они четко показывают цели. Более того, они даже могут смотреть сквозь листву за счет того, что это другой принцип, сквозь маскировочные сетки мы можем разглядеть, что находится. И мы заключили контракт. Я по -опять повторюсь перед Новим Годом найбільшим міровим провайдером цієї технології пане Сергію. Стосовно того, що кажуть в нашій армії, як реагують військові на ці повідомлення, на ці відмови 에, із заборони? Ну, конечно, это будет для нас болезненно, даже банальное отключение Старлинка, потому что я, например, часто говорил, что да, у нас не обрушится военная связь, у нас основные каналы резервированы, но мы должны понимать, что большая часть Старлинков соединяет военных и их семьи между собой. Это те наши висковые хлопцы, которые находят там, где нету никакой связи, где нету никаких возможностей общаться с близкими. И для наших военных эта поддержка очень важна, вы понимаете, морально, потому что поддержка близких, семей, то есть играют свою роль. Конечно, будет плохо, если мы без нее останемся, но опять же, повторюсь, это не приведет там, к катастрофе. Да. Будет проблема, но не будет катастрофа. И, конечно, наши висковые, особенно висковые из генерального штаба, я частично вовлечен в эти процессы, то есть ищут замену, ищут альтернативу. Наши связисты, командиры бригад в данный момент оперативно пытаются находить замену э, тем уязвимым элементам, где мы зависим от Соединенных Штатов. И знаю, это может даже несколько такая позитивная новость, что мы нас это взбодрило. Да? Мы где-то о чем-то там расслабились, получая информацию от партнеров. И теперь мы получим, понимаем, что мы... В этой войне можем рассчитывать только на себя. Уже многие это все поняли, да, потому что все вот это мировое господство и вера в то, что нам где-то кто-то поможет, это все здорово, но в один момент это все может рухнуть. Поэтому я за то, чтобы мы развивали наши технологии, за то, чтобы мы переносили промышленность к нам, строили FPV у нас, запускали БПЛА. Производили их у нас, максимально уходили от китайских комплектующих, максимально уходили от э, стран, которые являются для нас, как видите, нестабильным партнером да, в этой ситуации. Так, і не тільки ж для нас, а для європейських своїх союзників, в тому числі. Пане Сергію, дуже вдячні вам за такі детальні і професійні розв'язнення цих важливих проблем, які так хвилюють наших українських людей. Дякуємо вам, Сергій Безкреснов, Флеш, експерт із радіотехнологій військових збройних сил України. доєднувся до нашої ефіру.